сейчас я буду делать костер. Спичек. Ребятки. Так. Вот, конечно, держится. Нет, я не Инна, я Ирина. Я Ирина. Я не Инна, я Ирина. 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 Пришла жара. Так, вы это видите? О, оно горит. Нет! Ай, погоди. Там она спичка сгорела. Блин, я последний. Короче. Не, все нормально. Надо... О, все, ладно. Без эффектов. Ай. Надо якось так. Так. Будемо заживати якось так. Вручную. Мне кажется, что она тушится. Да уж, упаковочка так себе. Не знаю, как вы это чувствуете, но очень тепленько. Так. Чего, блин? Короче, я буду сейчас подпаливать упаковку. А, не, горит. Там все нормально. Буду сейчас подпаливать упаковку, а здесь две дохлые. Блин, а. Эти положим кудись. Так, и что я не знаю, что дым, да? Так, давайте якось я вас поставлю. Сейчас. Так, ребятки. Сейчас покурю чуть-чуть. Будем курить. Так. Так. Будем. Сейчас, ребятки, сейчас. Да, не увидят. Так. Качество ок. Все ок. Yes. Я не Инна, я Ирина. Я не Инна, я Ирина. Ирина. Да блин. У меня получилась вот такая хрень. Дымучка! Смотрите. О, нет. А это может привести к плохому. Так что учитесь в школе. Это будет вот такое. Летающая хрень.
Ну как сказать, вейп. И Ух. Сейчас, ребятки. Открываем чехол. Ну, дым-то, как дым. О, нет. Так. Замазалась, блин. Ребятки, у меня что-то замазалось, и оно как-то... Как это нам? Арина пумф. Арина пумф. Арина пумф. Приучаемся к взрослому. Все. Ребятки. Там начину. Не. Блин. Ребятки, с каждым бывает. Это емкость. Блин, что не так? О! Короче, мы все развалили. Если не зажжется, я не знаю, что будет. Придется мне удалять это видео, я не знаю. Здесь так, сука, неудачных кадрах. Оно горит! Горит, горит. Пам-пам, пам-пам, горит, горит. Я в огне, с помощью этих спичек. Тум-пум, пум-пум, пум-пум. Короче, надо накладывать. Очень разные ребята учат в школе. О, вот там что-то внутри. Эффект, наверное. Господи, ладно, это эффект такой. Пошла жара. Так, вот это эффект.
Там кобзик. Бабушка, бежи сюда! Яке пламя! Класс! Там еще такие эффекты. Бабушка в шоке. По улице. В шоке. Пошел дождь. Я ж не знаю, блин, такой дым. Не знаю, потім прокопаємось спичкою. О, Господи. Ой, тепло. Знаєте, прийдеться. Ірина. Ірина. Если вот так приблизить, тогда пиксели получаются. Так что лучше вот так. Тут тренец происходит. Так там еще и не все сгорело. Ой, тепло. Там що ще горить. Главное, щоб банка не лопнула. Блин, я даже боюсь банку трогать, потому что она заодно нагрелась. Я вейп курю. А, давай вот. Господи. Смотрите, там капец. Бабушка, а здесь тепленько. Не круто. О, дым пошел. Дым хорошенько пошел. Но огонь не сдается. О, как тепленько. Да там еще и до сих пор не все сгорело. Зараз потухает, но я зараз потім там. О, пішла. Пошла, она бесится. Если приближать камеру, то плохо выглядит. Вот если так уменьшить. Блин, что не так? Не тепло. Не очень сильно тепло. Капец. Сегодня тучи прибежали. Так. Не, ну это стопудово в YouTube выложу, потому что это капец. Ого. Кто-то полетело. Господи, дождь там такой. Там дождь капец какой. Ого, дождик. А там уже все, огонь тухнет. Ой, как тепло зато. Тепло.
Господи. Ирина. Дымку. Такие звуки издают. Оно не сдается. Огонь не сдается. И сегодня даже лучше это получилось. А ну-ка тут есть. Блин, давайте уже посмотрим, что с спичкой. Да, там еще одна осталась. Все, наверное, три нет дымит. Так. Давай. Ну и дым. Секунду проходит. Ух. Ладно, давайте хоть посмотрим, что за погода, а? Да трындец погода. Дождь идет. Вы еще видели? Сейчас поправим. Сейчас посмотрим, что здесь такое. Что здесь такое? Давайте посмотрим. Так. Песочек. Очень классный ролик получился. Я вас люблю, целую. Мы приготовили русский рецепт, конечно же. Ну как, я с России как-то, но русский рецепт как-то узнал. Понравился вот рецепт курочки. Вот я спек. Буду консервировать курочку нашу. Господи. Ну тушится. Тихо. Вот так. Так, дым. Дым. Тихо. Так. И ола. Я не могу его открыть. Во. Класс. Вроде сказать вам класс. Очень классно. Я люблю вас. Целую. Я вас люблю. Ой. Я вас люблю. Целую. Так что давайте. Все. Пока.